Привет, ребята! Отгадайте загадки. Его не видно, в руки не взять, но зато слышно. Это звук, правильно. Черные птички на каждой страничке сидят, ожидают, когда их разгадают. Буквы в азбуке стоят, на листочках все блестят. Мы их пишем раз, два, три, ты скорее их повтори. Буквы пишем, буквы видим, звуки вслух мы говорим. Звуки слышим, звуки дружат, буквы с ними вместе служат. Давайте их произнесем. А, О, У, И, Я, Ё, Е, Ю. Если произнести и внимательно прислушаться, то эти два звука слышно. Мы слышим Й, А, Ё, Ё, Й, О. И перед твердым и мягким знаками. Потому что мы знаем, что сколько в слове гласных, столько и слогов. Итак, гласные звуки произносятся легко и свободно, без препятствий и зубами. Шелестеть, шептать, скрипеть, даже фыркать и шипеть, но не хочется им петь. С, змеиный слышен свист, ш, шуршит опавший лист, ж, шмели в саду жужжат. Как вы поняли, согласные звуки нельзя петь. Звуки в речи есть у нас, гласные и согласные в самый раз. А, О, У, И, Э. Давайте проведем звуковой анализ слова осы. Разделим слово на слоги. Осы. В слове осы два слога, которые делают согласный твердым, а в нижнем ряду гласные, которые делают согласный мягким. Доступен для скачивания. На сегодня все, ребята. На следующем уроке мы будем делать звукобуквенный разбор разных слов. Пока!